Короче, у нас стояла дилемма, брать пиво или не брать, потому что лететь мы можем только на вертолете. Аэролодка не может пройти первый порог. Предлагают вертолет 4 ходки. Вертолет маленький. Есть какой-то вариант ехать, точнее, на каком-то военном тракторе. Когда он узнал, сколько у нас вещей, спросил, готовы ли мы на ГТС-ке ехать. Ехать долго, но зато мы все пиво сможем перевезти. Лететь даже без пива, наверное, не сможем. Если мы едем на ГТС-ке, то нам нужно много пива. Если мы летим на вертолете, то мы не можем себе позволить. План заброски выглядит следующим образом. Вы прилетаете в Мурманск. Там еще есть отдельная схема, как купить билет на Аэроэкспресс. Но это очень сложная тема. Для нее требуется отдельная лекция для Александра Пожарова на несколько часов. Едем. На мосту нас ждет катер, и у него здесь пропеллер. Дальше прилетает кто? Правильно, волшебник на голубом вертолете. Мы геологи. У нас геологическая экспедиция. Мы ищем залежи морской кумжи на Тереберке. Геологи многофункциональные, они еще геодезисты, банкиры, айтишники и похуисты. Здорово, пацаны. Лежит снежок в июле месяце. А вот снежинка упала к нам на стекло. Как? Сколько взяли? 4 ящика. Это хорошо. Хороший пивас, дешевый. Мы, правда, немного устали. У нас сегодня первый день сплава. Ну как сплава? Нас немного подвел наш забросчик. Он пообещал нас закинуть на Тугин-Маныч. И в конечном итоге мы оказались на этой базе. У нас много дней динамил, у него был наш задаток. Сколько я понял, он просто ждал, пока придут дожди. Природа забрала воду. В целом оказался ты честный человек, вернул весь залог. И у нас 3 варианта. Заброситься на невике на каком-то, на аэролодке, на вертолете. Планировали полгода сплав, и вот сейчас мы вообще не понимаем, как мы туда будем забрасываться. Не знаете, как добраться до Верховья в Тереберке? Ошибка. Не знаете, на чем добраться? Фатальная ошибка. Аэролодка «Север». Черный молдинг, взрывные баллоны, V8 от Тойоты. Там можно сидеть в тепле, слушать музыку. Но мы на ней не поедем. Довольно-таки холодно. Техника, конечно, советская, крепкая. Мы прорвемся. Парни пытаются упаковаться. Было бы круто доехать на этом Урале. Но Урал нас до туда не довезет. Нашел час нашего гран-вояжа. Господа, как настроение? Сейчас мы вам покажем, как здесь. Часа в пути. Вот, отлично. Заброска отличная. Идем в брод. 4 часа пути. Медленно превращаемся в бомжей. Мы едем уже 7 часов. Устали? Нет. Ты в порядке? Да. Ну, Ленька говорит, что в порядке. А самое главное, что Ленька в порядке. На этой штуковине протряслись 8 часов. Мы ткнули пальцем когда-то на эту точку и, наконец, добрались до нее. Как это? Суильярыч. Суильярыч, верно.
Прошли сутки после того, как мы прилетели. Мы наконец добрались до озера. Байдарки готовы, мы не готовы. Ну, короче, все круто. Наконец на воде. А там уже разберемся. Это Артур. Это Артур. Привет, Артур. Пацаны, А он кто? знакомьтесь с Эдуардом еще. Он утиные история. Артур еще нормально. Ладно, Артур сейчас пиво налить. Ну, Артур, нормальное имя. А как его назвать? Луткослав? Огромный окунь. Тепло. Саня поймал кумжу. Ну, как килошничек точно есть. Хорош. Сань, на что поймал? На калибло желто-серебряное. Вот мы, собственно, и покорили озеро. Лисия, как называется? Суэльярыч. Поймали кумжу, поймали немножко окуней. Озеро класс. Погода ужасная. Всегда серо, иногда дождь. Отправляемся дальше на Пуарентер. Зарядочка, как надо. А вон как у нас пацаны идут. Мы идем из озера Суэльярыч, протока 800 метров примерно, и озеро Кинкельявр. Впечатление очень хорошее. Все как мы и хотели. Отдых, здоровье, путь. А что самое главное? Это путь. Потому что в конце пути будет цель, к которой может прийти. Сейчас мы послушаем, что Вован скажет. Он скажет. Хочется пить. Есть такое дело. Еще комары жалят. Че такое? Лоб сегодняшний. Я поймал сегодня вайп дикий, ё-моё. Алкоголь вообще нельзя пить. Тучу смотри, Сань. Даже сейчас зареет. Вредно очень. А хорошо, что у нас не алкоголь. Вот она, родимая! Саня, а можешь в твою любимую позу ее поцеловать, эту щучку? Табекса. Бросил с помощью табекса. Полосатый ублюдок.
озеро. И не только пинки. Сульгин-Кумжу. Сольгин-Кумжу. Вон какой туман над озером. Стас, расскажи, как кумжу клюет. Вот так вот тащишь. Вот так. О, смотри, вон она. Где? Да вон прям. Подожди, стой, нахуй. Плавник. Плавник они такие, ну это точно не кумжа. А почему не? И он ничего не берет. Она стаей, ты видел, как они прям жрут мошку стаей? Ну, Их прям штук 5 с пожаром насчитали. Оказывается, окунь ест не только воблеры, не только блесна, но и мухи. Сначала, когда у меня была первая поклевка, я очень радовался, потому что это кумжа. Нет, это был окунь. Это какой-то паназиатский салат. Я его дома готовлю, очень люблю, поэтому решил его принести. Готовится, кстати, крайне просто и достаточно быстро. Вот она у меня там клевала, походу. Я доловил, сходил. Так, легло. Может, что, лучше приезжать? Давай, может, сюда ее, Ебать. на берег. На берег. Нормально, нормально. Ебать. Давай, подпишите там. Это трофей. Четыре. Давай ее промоем. Толкаем потихоньку. Вот так вот мы пробираемся через Шкуродер. Сами пробку устроили. И еще долго так. Героический Фред. Сегодня мы отчалили с Пинкеля, прошли Репьявр, прошли 8 километров по какому-то нереальному говну, блин, тащили байды. Очень мне понравилось. Чтобы Листеху еще больше понравилось, мы встали на стояночке, где шастают медведи просто тут. Пойдем пока. А теперь, дорогие друзья, мы вам покажем, как выглядят следы медведицы с двумя медвежатами. Вот они, полюбуйтесь. Вот это маленький, вот это побольше. Когти, видите какие? Вот такие. Чайка увидела медведя, и у нее случилось несварение желудка. Лень, скажи пару слов о погоде. Че, погода хорошая, классная. Мне нравится. На Умбе было жарковато. Здесь в самый раз. Дождик, спать комфортно очень, достаточно. Влажненько, правда, немного. Ну, в целом, жить можно. Доброе утро, Стас. Здорово. Как спалось? Ты знаешь, это ничего так. Немного холодновато, конечно. Но в целом нормально. А тебе как? Мне тоже нормально. Просто на улице дождь и холодно. Че, выходим? Ты встаешь? Да, закрой сейчас, блядь, еще.
Ну что, хор мальчиков, зайчиков, как дела? О, медведь вышел. Обожаю лето. Особенно такое. 9 градусов. Вот так нам помогает газовое оборудование в непогоду. Это теплоид керамической поверхностью, инфракрасной. Максимальное излучение поглощается нашими макаронами. А это Санина гордость. Куча Отечественный хомутов, быстросъем. кроме него никто ничего не знает об этом. Сколько мы вчера проплыли? 16 где-то. Но это были не самые легкие 16 в нашей жизни. Мы переплываем Хинкельявр, нас встречает просто лютейший ветер, дождь, снег. Фред сам на лодке, пацаны вот решительным действием схватили его на буксир. Тяжело было на буксире его тащить? Мы что-то переборщили немного. Мы вперед пришли метров на 300 всех остальных. Да, вот эти детали готовы нормально. Север не отпускает. Север внутри каждого. Скорость нашей гребли, наверное, 2 километра в час, может быть, 1,5, может быть, 1 километр в час. Главное, что мы плывем. Дальше сильные волны, а это были не волны даже, это такие, разминочка была. Короче, перестраховываемся, одеваем жилеты, чтобы идти в большую волну. Тонус рук, Да. мои руки в тонусе, смотри какие. Видишь? И на гребле тоже в тонусе? В темпе идешь, все нормально. Главное не слишком упираться, иначе я можешь и обосраться. Алексей Демин, вы так заманчиво смотрите куда. Я смотрю тоже в север. Все это вокруг север. И север это люди, которые здесь живут. Им тут, видимо, по кайфу. И мы тоже получаем определенное удовольствие от всего этого, от погоды, природы, озера, река. Мне кажется, это есть вот свой кайф и очарование. Пар изо рта в июле месяце. Что, Сань, скорость кипит там? Сейчас пока без заменяния что-то. Холодно делать все. Одевать перчатки холодно. Ставить палатку холодно. Спать холодно. В лодке холодно. Чистить рыбу холодно. Пить самогон холодно. Холодно, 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 холодно. И мокро. Подтверждаю. Все крайне холодно. Нас удобно чистить такое? Это лучшее приспособление для кухни в погоде. Она чистит рыбу за секунду! Очередной перекат на Териберке. Пытаемся ловить иногда. Очень финальный заплыв у нас. Плывем по реке, она вся довольно-таки мелкая. Бывают небольшие ямки. Дно каменистое с песком. Бывают перекаты, бывают небольшие пороги. Ну так, прикольно, красиво. Магазине, где продают рыбу. Но это не магазин, это не магазин, а просто вагон. Вагон, где пахнет рыбой и огромные катушки. Это северный поклон за Ричарда Храброго. За Ричарда Храброго!
Сейчас. Стас, покажи, как выглядит кит. Все, смотрели кита. Морская прогулка. С вас по штукарю. Хотел бы ты разбиться на самолете, выжить, а потом попытаться выжить без ничего? Там бороться со стаей волков. Хотел быть бы волком. Саня Листех волк. Кулик волк. Кулик волк.